Добрый день, привет всем любителям посамодельничать, то бишь самодельщикам. Меня зовут Михаил. Сегодня я хотел предложить видео по ремонту и модернизации чайника электрического. Значит, был вот такой чайник из нержавейки, очень быстро сгорел. При ремонте выяснилось, что он разовый, что тен на нем варной. Какое-то время чайник использовался для поливки цветочков, немножко пошарпался, но выброшен не был. Значит, был вырезан старый тен, значит, а у товарища пластиковый чайник пришел в негодность, пластик пересох, развалился. Тен был вот этот извлечен оттуда, по размеру он примерно такой же, как был здесь, в этом чайнике. Значит, вот я его подключал, накипь с треском начала отплетать, тен рабочий, быстренько выключил. Значит, подогнал под этот тен отверстие в чайнике, он встает сюда прекрасно. Думал, как закрепить, значит, пришел к решению изготовления вот такой подковы. Значит, из металла тройки выточили сперва кольцо на станке токарном. Потом были сделаны вырезы, отверстия посверлены резьба, 4 нареза на 6 штук, болтиков стоят вот здесь вот. Вырезаны, сделаны вот под вот эти упоры, в которые упиралось штатное дно этого чайника пластиковое. Значит, вырезана подкове для того, чтобы завести эту подкову под упоры. Сейчас только сниму. Вот, поворотом эта шайба, эта подкова, она заходит. Видно, что она зашла под упоры. И вот этими винтами будет произведен поджим. Надеюсь, будет достаточная герметичность, добиться, по крайней мере, герметичности, чтобы чайник не протекал и надежно был этот тен закреплен. Значит, здесь вот надо будет мне сделать еще одно отверстие, просверлить под М4, закрутить его так, болтик сюда, чтобы он головку упирался вот в этот упор, чтобы шайба произвольно не могла со временем вывалиться отсюда, провернуться. Мало ли как вот эта шайба, как эта масса металла вот этой подковы будет вести себя при изменении температур во время нагрева чайника, чтобы она не имела возможности покинуть свое место. Сделаю вот здесь еще один стопор. Просто стопор, не еще один. Стопоров здесь нет. Как бы по логике это не должно, но мало ли, обезопасить себя нужно. Ну как бы да, кто-то скажет, чем мается с чайником, проще купить его. Ну, самодельщики меня поймут, любители посамодельничать. Значит, как сказал один самый мудрый человек, Экклезиаст, он же Соломон, что Господь дал человеку радость от трудов его, в сердце его. Как-то так примерно это звучит. Вот поэтому значит, продолжу устанавливать дно, подгонять, смотреть как что. По развитии событий сниму, все будет нормально, выложу, продемонстрирую, как это работает. Всем привет, всего доброго.